Всем привет! Делаем деревянный пол. Делаем потому, что пол был очень скрипучий и сводил хозяина с ума. Лаги используем старые. Настил, дюймовая доска обрезная. Что я применил для избежания скрипа. Подложка для ламината 3 мм. Все детали не должны касаться друг друга напрямую и касаться стен. Все подкладушки пропениваем, чтобы в процессе эксплуатации не раскачались и не повыскакивали. Лаги притягиваем подвесами. Подвесы тоже запениваем, чтобы они не звякали. Вчера все настелил, сейчас буду заниматься добавками. Все подрежем и порог. Так, уровень. Как закончу, пройду скачки по доскам электрорубанкам и ленточной машинкой. Планируется настил линолеума, поэтому еще сверху будет 10-миллиметровая фанера. Ну как сделаю, выложу еще видео. Так, такой момент по саморезам. Прикручиваем на вот такие вот желтенькие саморезы. На 60. Макаем в машинное масло и вкручиваем. Как подготовлю пол, начну заниматься стенами. Стены выравниваем визуально, то есть низ, чтобы плинтус ровно шел. Углы выравниваем, линию вдоль потолка, чтобы никаких волн, ничего такого не было. Подводим плоскость стен коробкам, так как двери устанавливались по уровню, стены, чтобы с ними сошлись. Кстати, мусора было, когда вскрыли старый пол.